То есть они обратились в Министерство экологии и природных ресурсов письмом с обращением то, что якобы, опять же, чтобы запретило Министерство экологии и природных ресурсов применение наших взрывчатых материалов в Житомирской области. Получив ответ с Министерства экологии и природных ресурсов Украины, вот оригинал прилагается, в адрес нашего экологичного свита. Они это письмо подделали в рамках того, чего, хотели желать, чего желали видеть в этом письме. И письмо, подделанное уже, а не оригинал, они направляют в главе же областной рады, якобы показывая, что Министерство экологии предлагает запретить... Использование взрывчатых материалов ЭРА до изучения международных фаховых организаций. Мы, со своей стороны, увидев, ознакомившись с таким письмом, не оригиналом, обратились в Министерство экологии и природных ресурсов, чтобы нам дали разъяснение, это оригинал или же не оригинал. Нам пришло письмо. Смин природы, где подтверждается, что это письмо подделка.